Позвольте представиться, Дюдюка Барбидокская. Я морозная птица, поручни дозы пополнее. Задувальчик превратится в задувальчик, ничего не стоит мне. Я всегда во сне являюсь к непослушным малышам. Ах, тетенька, мук, тетенька, я капрелетина, исключительная злюка. Я беда и вредина. Тетенька, пух, дюка. Я люблю на солнце тучки нагонять средь бела дня, превращать цветы в колючки. В колючки просто радость для меня. Обожаю брать и спорить и простить из-за угла. Если б только всех поссорить, она когда-нибудь смогла. Ах, дедюка, пух, дедюка, я капрелетина, исключительная злюка. Я беда и вредина. Ах, дедюка, ух, дюка. Прекрасный остров. О, на таком острове, наверное, все дружат друг с другом. Ух, самое время их. О, а вот и две дружилки. И на ветке, и на колочке, бам-бам. Скоро жить поодиночке, бам-бам. Друг без предупреждения, бам-бам. Друг один на день рождения. И тихонее проказник, парарам-парарам. Очень любят этот праздник. Поздравлять слона идем. День рождения праздник. Ух, как бы не так. Сейчас мы им устроим маленький бумсик. Ох, какая я вредина. Не придут они к слону на праздник. Никогда не стой на месте. Пожелай друзьям вместе, прям-прям. Кто в друзьях не ошибется, пам-парам. Никогда не ушибется. Даже если будет прыгать, прыг-прыг-прыг-прыг-прыг-прыг. На скаку ногами прыгать, прыг-прыг-прыг-прыг-прыг-прыг. Лай-лай, если упадет. Снова встанет и пойдет. Ух! Ух! Бумсик! Будет по-моему. Я испорчу ей праздник. Куда же они пропали? Хватит их ждать. Я ухожу домой. Есть хочется. Пахнет вкусно. Эх, пироги с ананасами печет. Ну, сколько их можно ждать? Ну, что вы сидите? Пора подарок дарить. Где подарок? Здесь. Только давайте подождем еще тигренка и обезьяну. Ну, давайте. Кыш, кыш, кыш отсюда. Все равно я испорчу их. Пироги, наверное, уже остыли. Наконец-то! Кут-кут, даже вы пропали! Ну, сколько ж можно ждать? Это нечестно. Тихо! Слон, мы пришли! Слышу и вижу. Пирог как раз поспел. Закрой глаза! А теперь открой! О, это мне! Спасибо. Я всю жизнь мечтал. А теперь, пока пироги не остыли, давайте сфотографируемся на память.
Внимание! Улыбайтесь. А где же птичка? И что же делать? Ну ладно, не расстраивайся. Я буду птичкой. Я не виноват. Вот ты не умеешь. Не умеешь, не бись. Не грустите. Птичкой буду я. Улыбайтесь. Это очень и очень даже красиво. Да, без птички не обойтись. Я и фотографироваться-то не люблю. Да, а пироги ты есть любишь? Которые, наверное, уже остыли. Ладно. Чего не сделаешь для друзей? Учтите, за последствия я не ручаюсь. Но для друзей я готов на все. Улыбайтесь, улыбайтесь же. Я не опоздал. А теперь давайте есть пирог. Чуть-чуть не упал. Никогда не стой на месте. Никогда не ушибется.